Здравствуйте, дорогие друзья! Добро пожаловать в такой вот импровизированный Hall of Fame of Greatest Investors. Или по-русски Зал славы великих инвесторов или инвесторов, которые действительно меняли мир. Когда мы начинаем заниматься инвестициями, то мы, конечно же, чего хотим? Мы хотим добиться, прежде всего, хорошей прибыли, хорошего возврата от вложений. И мы начинаем искать, как это можно сделать. Какие-то люди уже смогли этого добиться, кто-то только ищет такую возможность. И здесь, наверное, есть смысл посмотреть, а как этого добивались другие люди, которые могли достичь великолепных, просто outstanding results, то есть результатов, которые выходят за пределы человеческого разума, за пределы нормы. Таких людей в мире оказалось немного, и я после того, когда проанализировал ситуацию, решил создать вот такой, в общем-то, импровизированный зал славы для таких инвесторов, куда я хочу вас пригласить. Я не знаю, сколько времени у меня займет представление этих людей, но я знаю одно. Если вы хотите получить хороший результат от своих вложений, от своих инвестиций, то, безусловно, должны делать то, что делают великие люди. И делать так, как они это практикуют и как они это используют. Поэтому, наверное, будет, безусловно, интересно нам всем вместе послушать, посмотреть и перечислить этих великих инвесторов. Исторически так сложилось, что в среднем за последние годы рынок давал примерно, широкий рынок я имею в виду, давал примерно 12% годовых. Но если мы смотрим на великих инвесторов, они, безусловно, обгоняли и побивали эти результаты многократно и добивались намного лучших доходностей от своих вложений. Не зря они вышли на вершину финансового мира, и поэтому они являются действительно великими людьми. Давайте же посмотрим. Конечно, эти инвесторы, они различаются по стратегиям, по подходам, по стилям инвестирования. Разные люди подходили по-разному к этому, но это не делает их ниже или хуже. Каждый из них по-своему добивался хороших, колоссальных результатов. Начнем, наверное, где-то, может быть, по алфавиту, потому что трудно их как-то выделить по рангу, по ранжиру, хотя кто-то ставит одних на первое место, кто-то других. Мы будем так вот случайным образом, где-то по алфавиту, где-то просто по мере попадания ситуации в руки или на глаза, и будем их разбирать. Итак, давайте разбираться. Я бы хотел начать с первого инвестора, первого человека. Это Джон Джек Богл. Родился он 8 мая 1929 года в Нью-Джерси, город Верона, и стал основателем знаменитой крупной сегодня компании, а точнее это управляющая компания, управляющая крупнейшими паевыми фондами Vanguard. Известна в Америке очень сильно и широко, и, конечно же, как только произносишь слово Vanguard, понимаешь, что это что-то знакомое. Джон Богл вырос в семье, которую достаточно серьезно затронула Великая депрессия. Он учился в Принстонском университете, и прежде всего он сосредоточил свое внимание на паевых фондах. В 1951 году он окончил магистратуру с отличием и защитил диссертацию под названием «Экономическая роль инвестиционной компании». Эта работа дала ему
прошла на протяжении всей его жизни и дала ему серьезный толчок к тому, чтобы он начал заниматься инвестициями достаточно серьезно и включиться в эту интересную жизнь. С 1951 года по 1974 Богл работал в Wellington Management и быстро поднимался по карьерной лестнице. В 1974 году Богл основал компании управления паевыми фондами. Иногда я буду говорить взаимные фонды, что одно и то же, ПИФы, просто в Америке это называют mutual fund, по-русски в России другая принята терминология, паевые фонды, либо ПИФы. И тогда же компания Vanguard дебютировала в 1976 году и стала пионером в области индексных инвестиций. И сегодня, конечно, мы сегодня знаем, что люди инвестируют в индексы, и кто-то по разным причинам, кто-то хочет более широкой диверсификации сразу же, но тогда это было только начало, и Богл стал одним из первых, кто стал применять эту стратегию. Он также применил стратегию применения паевых фондов, так называемых безнагрузочных, то есть фондов, у которых очень низкие входные ставки оплаты для того, чтобы покупать паи этих взаимных фондов. До 1999 года Богл был председателем правления и генеральным директором всего этого менеджмента Vanguard. И в том же году Фортуна назвала Богла одним из 4 инвестиционных гигантов 20 века. Богл продолжал работать, и он создал такую программу, которая называлась «Вангардский эксперимент», который достаточно серьезно сделал ему имя в финансовом мире, в мире финансовых инвестиций. И такой его биограф Роберт Слейтер в 1996 году так описывал жизнь Богла, как эволюционную, иконоборческую и бескомпромиссно приверженную своим основополагающим принципам, ставящим интересы на первое место, и который конструктивно готов критиковать финансовую отрасль, но прежде всего ориентировался на паевые фонды в интересах инвесторов. Будучи создателем взаимных фондов с широкими индексами, Богл сосредотачивал большую часть своего внимания на недорогих и малооборотных фондах, которыми управляются пассивно, то есть купить и долго держать активы для того, чтобы в долгосрочном режиме времени получить определенную доходность. И вот это акцент на простоте, редкая перебалансировка распределения активов, она сделала его особенным. Да, это была его отличительная черта. И, конечно же, он ориентировался на долгосрочное инвестирование, что достаточно важно, особенно когда управляешь средствами инвесторов, то есть других людей. Собственный портфель Богла был ориентирован исключительно на рынки США, приобретая корпорации Соединенных Штатов, что вызывало критику, потому что все дальше и дальше современный мир инвестировал на международный рынок, но Богл утверждал, что его подход не столько ориентирован на США, сколько на то, что он инвестирует в те активы, которые он знает лучше всего. А лучше всего он знал, естественно, корпорации Соединенных Штатов. Наверное, есть смысл, я буду время от времени обращаться к цитатам, которыми прославились эти великие инвесторы. Ну вот некоторые цитаты, что инвестиции на фондовом рынке – это 100% экономики и 0% эмоций. То есть надо акцентировать свое внимание на экономическую сторону и не допускать никаких эмоций. Время – твой друг, импульс – твой враг.
Если у вас возникли проблемы с представлением о потере хотя бы 20% на фондовом рынке, вы не должны быть в акциях. Уходите с акций, там денежный рынок и так далее, и так далее. Когда награда достигла своего пика, по слову награда имеется в виду возврат из инвестиций, риск и исполнение риска не за горами. Следующий инвестор, которого я хотел бы представить в этом зале славы, это, конечно же, известный Уоррен Баффет. Уоррен Баффет родился в 1930 году в Омахе, штат Небраска. И у него очень интересная биография. Он работал в различных компаниях: Buffett Folk Company, Graham Newman Corporation, Buffett Partnership и, конечно же, в известнейшем сегодня на весь мир Berkshire Hathaway. Давайте посмотрим, какова личная история и что такое Berkshire Hathaway, потому что это действительно очень интересное дело. Большую часть своего времени Уоррен Баффет провел в Вашингтоне, округ Колумбия, так как его отец был постоянным членом Конгресса Соединенных Штатов. Именно здесь Баффет начинает сосредотачиваться на своей инвестиционной карьере, и с юных лет он занимается именно инвестициями. Он закончил школу Уортон School при университете Пенсильвании. Уортон School — это одна из величайших и значимых школ, где люди получают MBA, магистров, в данном случае экономики. И в 1950 году он закончил эту великолепную школу. Ориентировался Уоррен Баффет на таких знаменитых людей в то время, как Бенджамин Грэм. Он поступает в аспирантуру в Колумбийском университете, где Грэм был профессором, и там же он получает в 1951 году степень магистра. В Омаху Баффет вернулся в 1951 году и там же основал свою первую фирму Buffett Folk Company, в которой проработал торговым агентом, точнее продавцом акций до 1954 года. И далее он в Омахе основывает компанию Buffett Folk Company и работает здесь уже дальше как инвестиционный консультант. И здесь же он в эти же годы сближается с такими людьми, как Грэм и Дэвидсон, и его также становится вице-президентом компании Гайка, которая занимается страхованием. Здесь же, когда он работал с Грэхом, он основывает компанию работает в нью-йоркской компании Graham Newman Corporation с 1954 года по 1956. И здесь он начинает верить в себя как, в общем-то, прозорливого инвестора, почувствовал способность начинать создавать свои собственные инновационные инвестиционные стратегии и философии и начинает серьезно заниматься этим инвестированием. И понимая, что он хочет делать именно свои инвестиционные программы, Баффет возвращается домой в Омаху, основывает компанию Buffett Partnership, и хотя Баффету в то время было всего 25 лет, начинает он со $100 тысяч. Это примерно $900 тысяч в сегодняшних деньгах. И за период с 1956 год по 1969 год Баффет увеличивает эту сумму в 30 раз. И в это же время, вот это внимание, очень любопытная история, Баффет приобретает компанию Berkshire Hathaway. Ни в названии, ни в сфере деятельности эта компания не имеет никакого отношения к инвестициям. Это была абсолютно убыточная текстильная фабрика со штаб-квартирой в Нью-Бедфорде, штат Массачусетс. Это был 1965 год. В это время Баффет руководит этой компанией, меняет ее философию и доводит до серьезного прибыльного состояния, и при этом
он превращает компанию Berkshire в холдинговую компанию. И отсюда эта компания, все больше и больше уделять времени инвестиционной философии и инвестиционной деятельности. И отсюда и начинается, в общем-то, очень серьезный, большой успех Уоррена Баффета, когда он начинает развивать именно эту деятельность как вклады в инвестиции. Цена акций компании Berkshire Hathaway начиналась с $7,60 за акцию, и за 3 года она подскочила до $19. Также он постепенно переносит компанию Berkshire в страховой сектор, и в конце концов он ликвидирует текстильную часть этой компании в 1985 году и занимается с этого момента холдинг только инвестициями. После обвала рынка 1973-1974 годов Баффет начинает приобретать другие компании по бросовым ценам, в том числе такие пакеты акций, как компания The Washington Post, ABC, Coca-Cola Company, это среди прочих. И сегодня Berkshire это крупный конгломерат с совокупным объемом акций и капитализацией более $700 миллиардов. Это на июнь 2018 года. Имеет эта компания 400 тысяч сотрудников, штаб-квартира по-прежнему находится в Омахе, штат Небраска. И что интересно, Уоррен Баффет живет в том же доме, которым он владел с 1958 года и по сегодняшний день. Berkshire Hathaway одна из самых ценных компаний в мире рыночной капитализации. И посмотрите, акции класса А на 30 августа 2018 года стоили $317 тысяч. При этом Уоррен Баффет принципиально не делает сплит этих акций, то есть он не меняет искусственно цену этой акции за счет увеличения дополнительных акций. И, кстати, что самое любопытное, что 30 августа также является днем рождения Баффета. С точки зрения инвестиционной философии Уоррен Баффет оценивает прежде всего внутреннюю ценность корпорации и простоту понимания. И его автор Money Master Джон Трейн так оценивает инвестиционные подходы Баффета. Суть мышления Уоррена заключается в том, что деловой мир делится на крошечное число замечательных бизнесов, в которые стоит инвестировать, прежде всего с точки зрения цены. В большое количество плохих или посредственных предприятий он также начинает инвестировать, которые не являются привлекательными в качестве долгосрочных инвестиций. Большую часть времени большинство предприятий не стоят того, за что продают. Но в редких случаях замечательные предприятия отдаются очень дешево. И тогда Уоррен Баффет их смело покупает, не обращая внимания на текущие мрачные прогнозы, экономику и состояние фондового рынка. Баффета часто критикуют за этот подход, и когда он какие-то делает инициативы в этом плане, то встречает серьезную критику. Но результат говорит сам по себе. И у него есть четкие ориентиры, по которым он оценивает предприятия. Какие же это ориентиры? Давайте перечислим. Это сильный доход на капитал и отсутствие большого долга. Простая, понятная бизнес-модель, реализация прибыли в денежном потоке, сильные франшизы и сопровождающая свободная цена, отсутствие опоры на единоличного централизованного такого управления и руководителя, предсказуемый заработок, то есть доходность, и управление, ориентированное на владельца.
Ну, для тех, кто, может быть, нехорошо понимает, как организована корпорация, в корпорации управляет президент и правление директоров. Уоррен Баффет же считает, что владельцы также должны подключаться и управлять, и иметь возможность влиять на управление компанией. Какие же цитаты известны по линии Уоррена Баффета? Акции – это не просто бумажки. Они представляют собой частную собственность бизнеса. Поэтому, рассматривая инвестиции, думайте как владелец акций. Вот, внимание, когда мы вкладываемся во что-то, да, вот, господа инвесторы, даже если вы приобретаете небольшие инвестиции, и даже если вы участвуете в паевых фондах, начинайте мыслить как владелец бизнеса, а не как владелец кусочком какого-то инвестиционного портфеля. И тогда многое становится ясней и вдумчивей совершаются сами инвестиции. Все, чтобы инвестировать, все, что нужно для инвестирования, это выбрать хорошие акции в хорошие времена и оставаться с ними до тех пор, пока они остаются хорошими компаниями. Это вот касается тех, кто хочет проинвестировал и быстренько через годик-два забрать там свои 3 копейки и убежать. Смотрите на колебания рынка как на друга, а не на врага. И получайте выгоду от глупостей других, а не участвуйте в ней. Очень интересный момент. Если при инвестировании в акции вы не планируете держать их как минимум 10 лет, не тратьте больше 10 минут на их рассмотрение. Вот вам ценность долгосрочного инвестирования. Ценность и важность. Следующее великое имя в череде великих инвесторов – это Дэвид Айнхорн. Дэвид Айнхорн достаточно известен, в том числе и скандально известен. Родился он 20 ноября в 1960 году в штате Нью-Джерси. Ключевые позиции, которые он занимал, это Donaldson, Lufkin and Jenrette, и одна из главных компаний, которая сделала ему имя, это Greenlight Capital. Это компания, которую он основал. Свое детство Айнхорн провел в Висконсине, учился в Корнельском университете, получил высшее образование в 1991 году, и изначально он рассматривал карьеру работы в ЦРУ. Но после этого он отклонил это предложение и решил, что он займется работой и стал аналитиком в инвестиционном банке Donaldson, Lufkin and Jenrette. И после этого он меняет карьеру и начинает работать в хедж-фонде Fundamental Value. То есть это другой, где он приобретает опыт в области финансовой отчетности. Он достаточно хорошо анализирует отчеты корпораций. И это один из важных для него были уроков для отбора компаний в портфель хедж-фонда. И вот один из уроков, который он извлек из этого опыта, заключался в том, что для того, чтобы понять природу бизнеса, его экономику по сравнению с отчетными доходами, а также согласовать решения, необходимо с владельцами и интересами акционеров. Это было для него очень важно. В 1996 году он покидает Fundamental Value и вместе с коллегой Кесвином основывает компанию Greenlight Capital. Greenlight Capital прославилась тем, что занималась арбитражными стратегиями, он делал поляризационные ставки и на этом пытался зарабатывать. И иногда он получал весьма существенные прибыли, иногда у него случались большие потери, но в целом он достаточно хорошо демонстрировал свою инвестиционную философию и прилично зарабатывал. Однако в 2008 году, известным как всемирный кризис, который стартовал в Соединенных Штатах и прежде всего из-за работы с деривативами по недвижимости, то Айнхорн приобрел очень нехорошую славу,
потому что он потерял огромное количество денег, так как и сделал ставку на падение Lehman Brothers. Кстати, то, что он сделал ставку на падение Lehman Brothers, принесло ему огромные прибыли. Вы знаете, что эта компания обрушилась, и если делать ставку на падение, то здесь тоже можно зарабатывать. И вот именно это и сделал Дэвид Эйнхорн. Но это привело к тому, что комиссия по ценным бумагам оштрафовала его и его компанию на 11,2 миллиона долларов, посчитав, что он сделал эти торги, пользуясь внутренней информацией, а так как эта информация, в общем-то, применение ее для торгов запрещена, то комиссия по ценным бумагам пришла к выводу, что он использовал именно информацию запрещенного свойства, то есть внутреннюю информацию, или как ее называют, инсайдерская информация. Ну, вот такое появилось слово, в том числе и в русском языке. Однако Эйнхорн заявил, что он не имеет никакого отношения к инсайдерским источникам, и он это делал исключительно на основе анализа, но тем не менее штраф он выплатил и не стал его оспаривать. Вместе с тем, 4 июля 2018 года Wall Street Journal сообщила, что активы под управлением Дэвида Эйнхорна существенно сократились с 12 миллиардов долларов, которые у него были в 2014 году, до 5,5 миллиардов долларов. Сам Эйнхорн достаточно крупный филантроп, управляет серией благотворительных фондов, и также он приобретает команду бейсбольную Network Mets за 200 миллионов долларов. То есть он достаточно широкого такого кругозора и обзора и увлечений человек, что только делает, в общем-то, ему честь. Инвестиционная философия. Инвестиционная философия заключается в том, что Эйнхорн задает всегда 3 основных вопроса, прежде чем инвестировать в ту или иную компанию, которую он рассматривает для внесения в свой портфель. Прежде всего, это первый вопрос: насколько конкурентоспособен бизнес, а под словом бизнес имеется в виду корпорация, как компания работает относительно своих конкурентов, насколько она лучше, и согласованы ли интересы руководства с интересами акционеров, то есть владельцев компании, что очень-очень важно. И Эйнхорн так описывает свой собственный стиль инвестирования и свою философию. Мы начинаем с вопроса о том, почему безопасность на рынке может быть оценена неправильно, то есть риски прежде всего. Когда у нас есть теория, мы анализируем риски, чтобы определить, действительно ли риски недорогие, то есть борьба с этими рисками, или они переоценены. И чтобы инвестировать, нужно понять, почему существует такая возможность, и поверить, что у нас есть значительное преимущество над человеком, который находится на другой стороне сделки. Ну, вы знаете, да, что очень часто, когда кто-то зарабатывает в инвестициях, то в это время кто-то теряет. Поэтому есть 2 стороны сделки. На одной стороне находится один инвестор, на другой стороне другой, который продает свои активы либо акции, и что, собственно говоря, одно и то же. И поэтому кто-то, один из них зачастую выигрывает, в то время как другой проигрывает. И Эйнхорн говорит, что он готов на себя принимать большое количество отраслевых рисков, но собирает портфель диверсифицированный, и в котором находятся длинные позиции, то есть это надолго, которые, в общем-то, помогают справиться с рисками и даже уменьшить их на значительный уровень. Если вот некоторые его цитаты, которые он иногда использует. Потеря – это часто не была неудачей, это был плохой анализ. В реальном мире неликвидные активы
имеют всегда скидку. У вас есть определенный набор фактов, и вы ищете ситуации, в которых у вас есть преимущество. Является ли оно психологическим или статистическим? Следующий инвестор или участник нашего Hall of Fame, Зала славы, это Стэнли Дракенмиллер. Родился он 14 июня 1953 года в Питтсбурге, Пенсильвания. Занимал он позиции и в Национальном банке Питтсбурга, и Dickwesen Capital Management, Dreyfus фонд и Квантовый фонд, один из тех самых знаменитых фондов, которые прославило имя Стэнли Дракенмиллера. Дракенмиллер вырос в семье среднего класса в пригороде Филадельфии и затем переезжает в Нью-Джерси и после этого в Вирджинию. Учился он в Бовдон колледж, который окончил в 1975 году, со степенью английского языка и экономики. И он начинал, в общем-то, готовить докторскую диссертацию по программе экономики, но бросил учебу и не стал защищать докторскую диссертацию, а сосредоточился на аналитике, прежде всего в области нефтяной и в области углеводородов в Национальном банке Питтсбурга. Финансовую карьеру он начал в 1977 году уже на хорошем серьезном уровне. И в том же году он стал главой исследовательской группы Национального банка Питтсбурга. В 1981 году он создает собственную фирму Dickwesen Capital Management, где и начинает реализовывать свои инвестиционные стратегии и идеи. В 1985 году он уже был финансовым инвестиционным консультантом фонда Дрейфуса и начал делить свое время между работой в Питтсбурге и начал переезжать, точнее не переезжать, а жить на два города, Питтсбург и Нью-Йорк. Слава богу, это, в общем-то, не так далеко они находятся друг от друга, но тем не менее это расстояние. И в 1988 году известнейший инвестор, работающий в области валют и Форекса, Джордж Сорос, нанимает его к себе для наблюдения за квантовым фондом. Дракенмиллер работал с Соросом в сентябре 1992 года, и известно, что в это время Сорос умудрился сбить цену и ставки на британский фунт и заработал $1 миллиард прибыли за одну ночь. Ну, о Джордже Соросе мы еще поговорим чуть позже. Но в 2000 году Дракенмиллер расстается с Соросом, и в то время он работал, также уделял внимание технологическому сектору, и где он, в общем-то, потерпел неудачу, и это тоже нужно признать, и нужно понимать, что инвестора, даже великие, испытывают иногда проблемы, и он уходит от Сороса. И он фокусируется исключительно на своей компании Dickwesen Capital. И в 2010 году Дракенмиллер объявил о закрытии Dickwesen Capital, объяснив, что из-за внутренних проблем и внешнего давления, с которыми он столкнулся, этим вызвал серьезный эмоциональный всплеск. Но следует сказать, что у этого фонда, о котором мы только что говорили, да, Dickwesen Capital, был звездный рекорд со средним годовым доходом, внимание, 30% годовых, и не было ни одного убыточного года. То есть, когда мы говорим средний годовой доход 30%, это значит, были годы и там и больше, и 40, и 45%, были годы, может быть, 15-20%, но минусовых не было ни разу. Последние годы Дракенмиллер все больше уходит в политическую сферу, он много занимается благотворительностью, даже пытался уходить в политику, но тем не менее он больше всего прославился именно как великий инвестор. Какова же его инвестиционная философия?
Инвестиционная его философия – это прежде всего медвежье настроение. В этом и формировалась на этом инвестиционный стиль Дрекенмиллера, на нисходящих трендах. То есть его, грубо говоря, его называли нисходящий инвестиционный стиль, на основании которого, в общем-то, он и делился с Джорджем Соросом и помог ему приобрести определенные уровни прибыли. Этот подход предполагал, что необходимость торговать как длинными, так и короткими позициями. В данном случае, когда я говорю длинные или короткие, речь идет не о времени, а речь идет о качестве сделки. Да? Если сделки есть длинные, есть короткие, то есть либо long, либо short. Сейчас я, конечно, не могу это объяснять, я, может быть, это сделаю попозже, но тем не менее это был его инструмент, которым он пользовался. И каковы же некоторые цитаты, которые характеризуют Дрекенмиллера. Если вы управляете бизнесом в течение длительного периода времени, последнее, что вы должны делать, это занимать деньги, чтобы выкупить акции. Существенная часть моего преимущества в том, что моя сила в экономическом прогнозировании. Но это работает только на свободных рынках, когда рынки умнее людей. Вот так я и начал. Я наблюдал за фондовым рынком, как акции реагировали на изменения в уровнях экономической активности. И я мог понять, как работают ценовые сигналы и как их прогнозировать. Хороший рост долга – это когда вы одалживаете деньги и переходите в реальную экономику. Вы осуществляете капитальные расходы, вы строите бизнес. Следующий кандидат, а точнее не кандидат, а уже реальный участник зала славы, в котором мы, в общем-то, так сейчас находимся, да, вот за моей спиной такой вот импровизированный зал славы. Это Дэвид Дремон. Дэвид Дремон родился в 1936 году в Виннипеге в Канаде. Ключевые позиции, которые он занимал, это было Rocher Pierce Refsness Securities Corporation, G&W Seligman, Dремон Value Management. Если смотреть на его личную историю, как он рос и воспитывался, то его отец был известным инвестором в Виннипеге. И Дэвид Дремон учился в университете Манитобы, который окончил в 1958 году. И после окончания университета он работал директором по исследованию в Rocher Pierce Refsness Securities Corporation и продолжал свою карьеру в качестве старшего сотрудника по инвестициям G&W Seligman. Затем он перешел в службу инвестиций по линии value, да, то есть это value, это есть такой стиль инвестирования в стоимость, да, инвестирование в ценность. В 1977 году Дремон основал компанию Dремон Value Management, то есть исходя из того, сколько раз я уже упомянул этот стиль инвестиций, понятно, что Дремон был сторонником такой инвестиционной философии, как инвестирование в стоимость. И он именно это заложило, его склонности, его философские умозрения того, как надо инвестировать. Фонд добивался успехов на протяжении всех 90-х годов прошлого века. И это отмечено было и журналом Forbes, и его имя, и успехи непосредственно его портфельного инвестирования. И несмотря на длительный послужной список успеха, Дремон покинул фонд, когда он был куплен у него в 2009 году Deutsche Bank. Какова же инвестиционная философия Дремона? Дремон пришел к своему знаковому противоположному, да, вот он так называл свой стиль инвестиций, противоположный инвестиционный стиль в результате своих собственных когда-то плохих ставок в начале своей карьеры. И как младший аналитик
в 1960 году согласился с популярным, тем не менее, мнением относительно инвестиций и купил акции с сомнительной прибылью, поскольку цены росли. Позже он сказал, что инвестировал в акции и потерял 75% собственного капитала только потому, что сложилось общее мнение. Да, вот на рынке всегда циркулируют какие-то ситуации, слухи, мнения. Вот он поддался этим слухам. Так что, внимание, это тоже очень серьезный момент. Видите, как люди тоже совершают ошибки, и тем не менее они потом делают выводы из собственных ошибок и реализуют анализ этих ошибок в будущих правильных решениях. В результате своих ошибок и потерь Дремон остро осознал силу психологии инвестиционного поведения и начал развивать свою собственную философию противоположности. То есть, если рынок ведет себя каким-то образом, и инвестиционная, брокерская, трейдерская толпа, под словом толпа я никого не хочу оскорбить, это действительно есть такое выражение, он разрабатывал противоположные решения, которые принесли ему успех. И он так объяснял в 2001 году свой подход к инвестициям. Я покупаю акции, когда они подвергаются нападкам и побоям. Я очень строг с моей дисциплиной. Я всегда покупаю акции с низким отношением цены к прибыли, низким отношением цены к балансовой стоимости и доходностью выше среднего. Академические исследования показали, что стратегия покупки акций с выгодной для акции с низким цены доходность и соотношением цены к балансу и цены к денежному потоку довольно стабильно превосходит рынок в течение длительного периода времени. Хочу обратить внимание, что все, что я сейчас сказал, это все относится к фундаментальному анализу, и как я ранее неоднократно упоминал, великие инвесторы, они очень много времени уделяют именно фундаментальному анализу, а не техническому анализу. Но это связано с разными обстоятельствами, в том числе и с такими обстоятельствами, как огромные суммы инвестиционных денег. Это нет возможности с большими суммами зайти, быстренько поспекулировать и выйти из позиции, да, уйти с рынка. Надо очень серьезно анализировать. Какие же интересные цитаты, которые сказал Дремон. Посмотрите, психология, пожалуй, самый важный фактор на рынке и тот, который менее всего изучен и понят. Я полностью согласен с этой цитатой, потому что рынок делают прежде всего психологические инвесторы. Я хочу перефразировать лорда Ротшильда. Время, когда надо покупать, это время, когда на улицах кровь. Звучит достаточно цинично, но при этом, если мы смотрим так вот прагматично на инвестиции, то это именно то самое время, когда надо покупать. Одна из больших проблем, связанных с инвестированием в рост, это еще один стиль инвестиционной философии – рост. Да? Так вот, одна из этих проблем, связанных с инвестированием в рост, заключается в том, что мы не можем оценить прибыль достаточно хорошо. Я действительно хочу покупать рост по стоимостным ценам. Я всегда смотрю на конечный доход, когда оцениваю акции. Если у вас есть хорошие акции, и вы действительно их знаете, вы заработаете деньги, если будете терпеливее более 3 лет. Вот я хочу еще раз сделать акцент. Посмотрите, уже не первый знаменитый инвестор, великий инвестор последних 2 столетий говорит, что очень важно долгосрочное инвестирование. Не пришел, увидел, наследил, да, то есть, извините за выражение, победил, да, это шутка такая была, а именно долгосрочный период инвестирования, который помогает в хорошей степени зарабатывать большие доходы. Мы посмотрели лишь 5 великих инвесторов. Я вообще-то для себя наметил
около 20-25 имен, с которыми я хотел познакомить наших зрителей и слушателей моих размышлялок, моих размышлений возле биржевого камина. Но не всегда, в общем-то, время позволяет посмотреть их более подробно. Поэтому давайте мы пока что остановимся, да, вот на этих 5 именах. Я предлагаю их нашим людям осознать. А далее мне хотелось бы представить очередную картинку, или точнее фотографию биржевого дня, точнее даже не биржевого дня, а фотографию биржевого момента на сегодняшний день. И после этого мы будем уже завершать наш обзор. У нас сейчас утро, премаркет, 12 марта 2019 года. Фотография биржевого рынка. Ну, для справки, что такое премаркет, всем известно, что с 9:30 до 4 дня, то есть 16:00, биржа торгуется активно. Когда начинается раннее утро, как правило, это 4 часа утра, то начинаются первые торги, которые называются внебиржевые. Здесь происходят торги между брокер-дилерами, биржа сама не открывается, но уже видны какие-то проявления будущего дня. И когда биржа закрывается в 4 часа, то еще примерно до 8 часов она торгуется между биржевыми домами, то есть брокерскими домами, и осуществляются определенные сделки, которые называются over the counter, то есть внебиржевые сделки. Ну, при этом вяло идут на самом деле торги, но какие-то тенденции обозначаются. Но это чисто для информации. Сейчас давайте посмотрим, что у нас происходит на бирже, и сделаем такой краткий обзорчик того, что у нас было вчера, и даже не только вчера, но и прошлую неделю. Ну, честно говоря, таких глобальных изменений на бирже не происходит. Но какие-то проявления все-таки есть, и я о них сейчас расскажу. Ну, прежде всего, биржа на прошлой неделе, видите, оттолкнулась. Я уже ранее показывал, вот это вот у нас был спад волны A, потом был такой большой волны A, это волна B, и здесь вроде как должна сформироваться волна C. Но я говорил также, что у нас будет такая пилообразная, ожидается здесь волна, ну и здесь у нас сверху вот это вот таким белой линией крупной горизонтальной выделена линия, такая большая линия сопротивления, хотя на самом деле здесь много линий сопротивления, я об этом несколько раз уже упоминал в последних своих обзорах, и поэтому сюда начал биться рынок. Вот видите, он раньше бился, и здесь начал биться, на прошлой неделе он все-таки отскочил, здесь мне тут удалось там заработать вот в этом промежутке времени за счет отскока, и сейчас он пытается расти. Но опять-таки давайте посмотрим, что же это за рост и что он означает. Ну, прежде всего, давайте так скажем, что ралли индекса S&P 500 на уровень 2816, который был достигнут 4 марта, не подтверждается поведением индекса Dow Jones. Он достиг 25 февраля 26 241, но он не подтвердился. Вот это вот особенность, на которую я хотел бы обратить внимание. Я тут, к сожалению, не показываю самого поведения индекса. Да, кстати, этот график у нас дневные свечи, чтобы было понятно, я тут специально выделил. Это у нас ETF SPY, который отражает поведение S&P 500. Позже S&P 500 спадал до уровня 2722, а Dow падал до уровня 25280 в течение дня. Вот очень интересно, что именно то, что происходило в течение дня, потому что спад Dow в течение дня не подтверждался спадом S&P 500. И вот вчерашний день вообще начинался с такого негативного Dow, хотя здесь они в итоге, потом они все выросли. И если мы будем смотреть просто на саму свечу, то мы увидим, что она зеленая. То есть все выросло. И Dow вырос в итоге за день, и S&P 500 вырос. Но внутри дня Dow Jones падал в негативную область.
а S&P 500 пытался расти. Вот этот вот разнобой, вот эта вот дивергенция, это уже признаки того, что не все согласны с тем, что рынок должен расти, и здесь уже начались разночтения инвесторов относительно того, как должен рынок себя вести, то есть будет ли он дальше расти. И если мы смотрим вот эту часть большой волны B, она тут внутри разбивается на волны 1, 2, 3, 4, и вот сейчас пятая, и вот есть предположение, что это поведение характерно для пятой волны, после которой следует спад. Поэтому все-таки мы нацелены на то, что произойдет спад здесь однозначно. И поэтому это очень важно. Вот. Падение Доу с февральских уровней можно интерпретировать как пятую микроволну. То есть у нас сегодня пятая микроволна. Спад индекса S&P 500 похож на третью волну, что и случилось на прошлой неделе. Поэтому потенциал того, что S&P постарается вырасти до новой высоты выше, чем 4 марта, а в это же время Dow сделает противотренд, вырастая, но не достигая высот февраля. То есть, видите, высоты февраля Dow Jones не сможет достичь. И это на самом деле хорошо, потому что это уже второй раз Dow Jones не подтвердит движение индекса S&P 500. Это важно. И если такая дивергенция произойдет, то это будет идеальный сценарий разворота рынка вниз. И такой разворот вполне может случиться с 15 по 21 марта. Это не стопроцентная гарантия. Мы будем смотреть, еще раз, это подчеркивается только одно, что двойная дивергенция. Что значит дивергенция? То есть движение в разные стороны разных активов. Да? То есть один актив растет, другой падает. Вполне возможно, что все индексы завершат свое восхождение до конца этой недели или в начале следующей. И потом начнется после этого разворот. Но будем следить, да, или же мы в конце этой недели начнем двигаться вниз, либо будем двигаться вниз в начале следующей, то есть, может быть, даже ближе к середине недели. Ну, еще один интересный график я хочу вам показать. Если вот мы же говорим, да, о том, что происходило внутри дня. Вот здесь у нас 10-минутный, тот же самый график, только 10-минутное поведение, да, то есть 10-минутные свечи. И вот то, что у нас происходило, вот это вот у нас прошлая неделя, пятница, вот здесь у нас, видите, такими выделено вертикальными штрих-пунктирными линиями, это у нас получается марта, да, вот это пятница, это у нас четверг, а это вот понедельник, да, то, что понедельник вчера рос. И вот возникает вопрос, а почему же вдруг он двинулся на рост? И вот здесь я просто показываю это как один из интересных моментов для аналитика. Посмотрите, вот идет падение, да, вот падение, вот этот тренд падения у нас указан. А здесь, если мы смотрим индекс МАКТ, то есть это усредненная линия, да, вот последних усреднений. И у нас тут вот зеленым это быстрое усреднение, таким сереньким медленное усреднение, а это их дивергенция, разница. То есть, если взять верхушки, точнее низы самых последних вот этих вот быстрой линии, мы вдруг обнаруживаем, что она стала расти. Представляете, вот смотрите, вот у нас на утро пятницы все идет падение на утро пятницы, а дивергенция, точнее МАК показывает, что формируется дивергенция. Ну, естественно, что прозорливые трейдеры, они это достаточно быстро разглядели, и видите, рынок перестал вообще падать, потянулся наверх, разглядев эту дивергенцию. Вообще это очень сильный сигнал на самом деле для трейдера, когда наблюдается дивергенция. Вот рынок падает, а здесь вот формируется противотренд. Вот так, не знаю, по-русски это, не по-русски, но назовем это таким словом, противотренд. И в результате того, когда формируется такой вот противостоящий тренд, это, знаете, мечта любого трейдера, когда такое обнаруживается, здесь можно смело входить в позиции, и это яркий такой признак. Он бывает крайне редко, это нечастое явление, но тем не менее вот это случилось. И вы видите, как сразу резко пошел рынок расти,
И вот он в течение пятницы рос. Еще раз подчеркиваю, что это за последние 5 сессий, то есть рабочих сессий. Естественно, здесь нет субботы и воскресенья. И это 10-минутные свечи. Но я специально выбрал вот эту вот свою рабочую картиночку рабочих графиков. Обычно я показываю, беру с Yahoo графики, либо со Stack Charts графики. Они более такие светленькие, веселенькие, наглядные. По ним лучше что-то рисовать. Но здесь они не показывают 5-минутных свечей, 10-минутных свечей или 15-минутных свечей. А здесь я, в общем-то, это мой рабочий инструмент, поэтому я легко могу их в процессе торговой сессии быстренько выделить и показать вам, продемонстрировать, что же у нас получается. Поэтому вот так выглядел у нас рабочий день, и так выглядит картинка. Поэтому, что у нас получается? Ждем конца недели. Ждем начала следующей недели, если в конце недели ничего не произойдет. То есть какое-то движение обозначилось и, что называется, будем посмотреть и определим. Но в целом, еще раз подчеркиваю, что все наши портфели, они подготовлены к сценариям, любым сценариям, которые можно ожидать. Так что все здесь у нас нормально, в порядке, и мы этого ждем. В завершении мне хочется сказать, что у меня есть еще целая серия интересных тем. Я буду стараться их перемешивать, чтобы у нас не было такая, что вот взялись мы изучать людей, которые попадают в импровизированный Hall of Fame, да, или в импровизированный зал славы великих инвесторов. Я буду рассказывать и о других время от времени темах. Мне так, в общем-то, мне, честно говоря, так больше интереснее. Я думаю, так и слушателям будет интересней смотреть на это. Но тему великих людей из зала славы мне бы не хотелось бы оставлять, потому что очень любопытные личности, которые там находятся. Я бы очень хотел еще раз и сам с ними повстречаться, ну, естественно, не физически, а изучая их жизнь, их опыт и инвестиционные стили и философию, и познакомить вас, дорогие мои зрители и слушатели. А на сегодня я хотел бы завершить вот эту часть, эту порцию размышлялок. И до новых встреч! Будем еще смотреть, как у нас будет развиваться рынок, и как мы будем смотреть и действовать так, как действуют великие мира сего. До свидания, всего доброго!